Всем привет, друзья! ТВ на связку с вами Димас. Сегодня рубрика: машинка перестала ехать. В общем, поломался наш Hyundai Accent. У нас неисправный генератор и пропуск зажигания по двум свечкам, короче, у меня второй, третий цилиндр, в общем, будем сейчас разбираться, дивиться, что он поднимемся, генератор, треба в ремонт отводить, короче, поехали. А, Также забыл предысторию рассказать, машинка начала плохо ехать, вообще, вообще, как равлик, не знаю, равлики быстрее меня обгоняли по обочине, чем я ехал, просто кто-то едет держит сзади за хвоста, и все, и при этом еще и появился аккумулятор, аккумулятор это щетки генератора, в ремонт, ну и ищем дальше проблему по самому зажиганию. Чего пропуск? Погнали. Сейчас будем выкручивать. Выкручивать наш генератор. Самый первый генератор, катушки потом. Вот такое. Тут есть один болт. И второй, если видно, чуть ниже там. Скидываем ремень. Откручиваем два болта и снимаем генератор. Фишечки тоже не забываем снимать, потому что пообрываем, если что. Я даже не знаю, как они снимаются. Ну, попробуем сейчас что-то сделать. В общем, поехали. Так, берем головку на 14. Пропускаем его потом будем отключать сам. сам. ремень. Вот так и пустынный. Генератор он свободно ушел туда. Все. Теперь. Теперь, теперь. Там вдалеке. Там, вон шкиф натяжительный берем его поднимаем и снимаем сервисный ремень так я отключу пока потому что мне неудобно с вами будет так друзьяшки скинул ремень вот он у нас трошки пожарились мы с ним не все так просто как казалось теперь далее откручиваем скинутый ремень потом надо будет одевать это будет Дуже сложно так сказати. Нічого ну, страшно що ж делати. Генератор не знімати тому що йому пасочки. відкручуємо далі. Так, попустили нижній болт, його викручувати не треба. Ми його закрутили назад. І тепер беремо, покачуємо і все легенько так. извлекаем наш генератор так. все оставили. вот он наш вредитель и его отправляем на ТОшку. сейчас приедет машинка заберем его. ребята его там все сделают сами листы не будем потому что дешевле отдать специалистам говорят. если не шарите то Самі не лізьте. Все нормально, тут зачистимо, щоб все було чистенько, красивенько. І все, бізики привезли нам генератор. Компанія класно його отремонтувала. быстро, качественно, все в гарантії взагалі супер дали на 200 тисяч. В общем, поміняли все, два подшипника і щітки були стерті вже повністю наухналь. В общем встановлюємо сюда на место. Вон его посадочное место. Два штекера. Короче, ставим генератор, а дальше разбираемся с зажиганием. Покажу вам, что по катушкам и что нам будет. Погнали, ремешок снят и все. Так, устанавливаем. Оба. Есть. Есть, есть, есть. чуть Утягиваем цей болтик. Вот этот. не полностью меня ход. так, теперь установка ремня не Ремень... ну, даже не накинуть, Видно у нас там на ролики натяжители короче накидываем ремень, потом прикручиваем этот самый генератор сейчас покажу вам неудобно будет, но попробую показать так. с натяжителя снимаем ремешок класс А тут ми його одиваємо. Такий клас. Дивимося, що він везде правильно вставав. Фікс. І прикручуємо наш генератор. Зверху і не забуваємо знизу затягнути. Я тоже не забывать. Чуть фишку будет идти назад. Так. Угу. нижнюю гаечку. А потом натянули натяжитель. Натяжитель будет Ремень, ремень наш. Есть огонь. Лютик он на 13. Затягиваем верхний. Есть. Так, генератор поставил ремень. Накидываем дальше ремень. Неудобно показать, вам как это все будет. Там есть болт. Вон он. Вот он. Натяженный ролик. Мы сейчас на него будем накидывать. операторов ровно нема, так что сейчас накинем и подключимся. Так, есть ремешок натянули. Как же ж мы не обошлись без такого инструмента не знаю, что я делал бы синяя изоленты, она реально везде спасает. Черно то вообще мандец, а синяя тоже пушка. Короче, на, накинул ремешок, сервис. Далее подсоединяем все по фэншу и фишечки. Вверх вниз. 1 вот это другая. Это третья. Класс и Останье у нас осталось так давно, ну, у нас такая клемма, вот туда она надевается, сюда, чпокс, затягивай Наверное, есть специальный болтик, Маечка. Так, есть. Гена у нас на месте. Сделано ремонтником. Зашибись. Приступаем теперь до зажигания. У нас эту, эту катушку мы поменяли. А эти две рабочие. Цены рабочие Тут или катушка, или же или же свеча. Короче, будем выкручивать свечу, дивиться и проверять катушку. Погнали. Потом, если что, поедем в магаз, что-то купим новое. Свечной ключ. На сколько тут? На 16. Удлинитель, потому что туда мы не достанем. Чинс. Оп. Оп. Есть. Сильно не затягиваем, потому можно сорвать резьбу свечи и потом будут пасочки. Так, что тут у нас? Блин, ну свечка. Ага, вот это какая херня. Так на выгляд вроде бы норм. Так, ставим пока старую свечу. Та, рабочая и идем шаманы с катушками. Так, смотрите, есть мультиметр такие okay. автоматические мы ставим в положение сопротивления переводим его. Тут автомат, автоматом оно все Меряем. Есть три катушки. Вроде бы исправные, а вроде бы и нет. Так, берем катушку, плюс вставляем в середину, так, мы на минус до одной из этих штук, до клеммы. Один четыреста а должно показывать от 5-6. А тут один. Так, я тут вложу, Давайте отсюда. 1,467. Тоже барахло. Фигня, ката. Также можно проверить вот эти два контакта. Плюс и минус. Один, короче, ставишь на плюс выставишь на минус. Значение должно быть до единички. У нас 0405 Пойдет. Получается, получается зашибись. Так. Далее тут показания, что у нас. Тоже на Идеально. А нижняя нет. У нас есть новая катушка. Новая оригинальная. Запаковано, еще даже не снял и так проверяем и фикс. один четыреста восемьдесят какая-то фигня непонятно фигня непонятно 0,4.05. А внизу тут должно быть сопротивление от 6 до 5 Ом. Килоом. А его там не мог. Блин, ну сейчас поставим эту новую катушку на старую свечку и посмотрим, что оно будет. И как поведет себя машина. Погнали. Так, решил поставить старую. Она вроде по показаниям такая же самая кита. Мы сделали тут изоляцию специально. Попробуем, что будет с ней Короче, накидываем, ее... накидываем фишку и прикручиваем. И прикручиваем и Болтик на 10. Сильно не затягиваем, потому что можем вот эту Так, накрываем и тестируем. Погнали. Залаз идеально, вам скажу. Нас интересует, как она будет работать с кондиционером. работает пока идеально. Не знаю, как шо. Ну, надо тестировать. Поехали. Покатаемся, потом поднимемся, что оно. Так, виновником была вот эта свечка. Вот это черная, Ходу тут и прошмалило. Еще тут есть место, где она была пробой там. Сейчас я вам покажу. А вот. лосочка прошитой свечи. Так, напишите в комментариях рабочего на чине, но я и заменил, пока поставил стару. Так, репзики. в итоге что, поменяли мы, починили стар, э, генератор, поменяли свечу, э, установили другую катушку, машина стала ехать. Получается осталось нам купить новую свечку одну где-то найти все получится. И поставить новую катушку, яку я уже приобрел. Спасибо за просмотры. Так что не ломайтесь. Подписывайтесь на канал, ставьте палец до горы. Всем хорошего дня. Пока-пока.